Все. На таежной плитке быстренько все. 2 сука. Это забираем. Кидаем чагу. Чага. И чай. Ну, смородины, ребята, нету черной. Надо черной, чтобы смородина была. Чай принцесса Нури высокогорный. Хватит. Наш чай. Печка еще что-то топится маленько. Тепло. Спасибо, плитка. И тут вещи эти, которые на следующий раз нам пригодятся. Просто откидываем. Сейчас притусуем маленько. Но тут березовая чага, ребята, она очень иммунитет поднимает и обезболивает на 4-й стадии рака.